поехали в город Фрязино. Набиваем шашлык. Поверхность. Первые метры нашего путешествия по Нарочанскому краю и Голубым озерам. Настроение у всех бодренькое. Все ждем обещанных ливней. Сейчас Алиса скажет нам точнее, где мы находимся. Обещали 21-24, но по ощущению всех 32. Дорога достаточно накатанная. Все вниз и вниз. Я так думаю, уже скоро и озеро. Твою озеро по-любому. Я, пожалуй, вас пусть за руля. Сучара, блядь! Хорошо, хорошо! 2 парня с приварием по дороге посоветовали нам какую-то дичь, и мы повелись. Сейчас проверим, работает или нет. Сказали, пройдете вдоль забора, там будут адекватные люди, и они вам укажут, где ваше место, на пирсе. Вот мы валим на пирс. Короче, мы проникнем. Тут все выкашено. Там, короче, адекватные люди нас адекватно примут. Ой, намерзли хорошо. Я, если честно, думал, вода будет и погода похуже. Смотри, сколько рыбы. Смотри, рыбки. Вон плавают. Ай, холодная. Я после болезни. Ну, нормально. Ты хоть обмойся. Я голову не... О, бля! Не, я лучше прыгну еще раз. Так, ну лови только прям потерял трусы. Не знаю. А, хорошо. Я еще хочу. Небо поможет нам. Небо поможет. Держи, держи меня крепко. О, спасибо, друг. Добрый самаритянин, адекватный такой парень, с прической, как у болта, отправил вот по этой дороге квадроцикловой. Говорит, в деревню Микольцы. А тут такие мангровые заросли, смотри, справа. Справа. Какая гора! Ха. Красота! Чё, я ебал! Так она такая, ёпта. Вот так надо, бля! Красава, вот это хода! Отпустился на середине горы. Я посрал. А попривыкнуть? Выехали из леса, покатались немножко, посягали с ледникового холма. Я тоже закручу. Что, я маленький, что ли? Давай направо. Давай. Эй, мы на Нарочи. На море. Юрик, иди к нам. Мы вон волны такие. На Нарочи небольшой шторм там, поэтому мы решили поехать к санаторию Сосны на озеро Белое. Скупляться, что? Ищем. Сейчас вот выедем к той деревеньке, сориентируемся. Ну, я думаю, все правильно. Нарочи, Нарочанский. Опаньки! Улетаем!
Травиця лісна. Аптекарський сад. Тут вирощують всякі одуванчики. Звісно, міста тут абал. Каким-то лесным тропкам неизвестным. Ну, Мястро вон слева, над Мястром черная туча. Блять, я вдохнул какое-то насекомое. Во время дождя мы заехали в чудесное место Аптекарский сад. Тут немножко в аптеке попили фиточая, и сейчас мы его насквозь его проедем по этим чудесным местам. Юра наконец-то нашел чернику, смотрите. Не, нормально, дождик кончился. От этого, правда, суши не стало. А вон, смотри, староега какая. А тут вообще леса красивые. Ай-яй-яй, детка, что ты? Ребята где-то там зависли жрать чернику, а я поехал. Но ничего, я найду чем заняться. Вот тут вот в просвете я увидел какое-то озеро. Пойду посмотрю. А вот на карте. Какая красота. Миша, это белый? Нет. Да, это белый. Ну, лисичек много, ого, еще. НАСА! Куда это тягарит? Ты уйдешь, когда станет рассвет. И цветы на постели напомнят про счастливую ночь. Какой там свет? Веречный лунный свет. Да-да, рассказать тебе. Вот переночевали. Вот парни уже собираются. Осталось запаковаться. Сложить рюкзаки. И двинем. Вторую часть поедем сегодня. Вот выдвигаем сейчас со стояночкой. Вот, выезжаем. И едем на начало следующего кругаля. Второй день. Мы в пути. Опа, дед! Подобрались к деревне по тайной тропинке. Потому что за последнее время тут никто не ходит, и она немного подгуляла. Дорога вообще огонек. Ребята подготовленные, не пальцем сделанные. Мы справимся. Пойдет по трамвайным путям. Общили мне малюк. Заказник голубые озера. Там все проезжает, совет. Так, на полусогнутых. Отпускай, Катя. Говори, если что там. Да я не все вижу. Там внизу чечевато. О, прочистили. Давай дальше. Катя. Красивая тут хосемка, семка хорошая. И там в конце баник был. Опа! И раскручивай. Больше не надо. Покатили. И вот там вот, видишь, кусты. Переправее и влево уходи потом. О, тут ровно. О, вот это место, сука. Вот, про это я говорил. О, налево, налево. Вот тут вот, внимательнее.
интересное место. Называется, местное называют Порванный ручей. Тут такая херня. О, блядь! О, сука! О! Я ебал! Сейчас поднимемся. Потом уже только за стращик, по-моему, добраться. Все по лесу. И по лесу едем. Тихо, блядь! Срезал гонщик в полосатом джерси. Догоняет белого, догоняет. Еще раз срезает по корням. Но не выиграл ни секунды, ни десятку. Еще раз срезает гонщик по корням. Ничего, конечно, молодость дает о себе знать. И вот очередная возможность наверстать упущенное. Гонщик уверенно догоняет белого райдера. О! О, блядь! А-а-а! Да-да-да, я тоже... Опаньки, ёпта, бля! О-хо-хо! Бляха, тут здесь опасно. Блядь! Сука! Это жесть была просто. Дождемся Мишу. Я доехал ее. Ты втулки не мочи. Так я немножко, это ж не дом. Ой, как хорошо помогает. Ну все, в ногах фарш. А тут уже похер. Сплав по реке Страча. Пацаны, сколько давили ехать вверх. Ой, обхил, не мое! Прости, так что я ты... Я всегда так... О! Thank you.
молодец, конечно. Пьет. Мощный такой подъем на очередную ледниковую гряду. Юра решил штурмует на педалях этот подъем. Нет, уже сдался. Двигаемся вдоль реки Страча. Она по правой стороне у нас. Народа, конечно, добавилось. О, я под этим, да. А я под этим мостом вот тебе рассказывал. Сидел, когда экскурсия была. Мой мост! О, бля! О! Давай, давай! Опа! Ближе побери, пошире поворот! Уходу, уходу. Ну это что-то река, чтобы. Миша, я сейчас приеду.